Добрый день! Сеть тату-студии Vian предоставляет услуги обучения на мастера художественной татуировки. На выбор есть три вида курса, в зависимости от объема и углубленности знаний, которые вы желаете получить. В базовом курсе вы получите начальные практические умения, как переносить эскиз на тело и работа с простыми контурными тату с несложным закрасом, основы тату ремесла. В стандартном курсе добавляются более сложные техники, а также аспекты профессионального общения, психология работы с клиентом. Это подойдет для людей, уже ориентированных конкретно на профессию тату-мастера. В премиум курсе при окончании с отличием вам будет надан приоритет в списке на трудоустройство. Изучение идет с углубленными знаниями, а также на ваш выбор будет разобран полностью один из стилей татуировки, который вы выберете предпочтителем для вашего дальнейшего развития. Личный менеджер, помощь в подборе и покупке оборудования, а также отметка в дипломе о прохождении расширенного курса обучения, что естественно отмечают при принятии на работу. Давайте я вам расскажу, как это происходит. Неважно, предварительно вы записались через онлайн-консультанта нашей сети или же напрямую договорились о консультации со студией, вам предложат обучающего мастера. С их работами вы можете ознакомиться на нашем сайте, а также на инстаграм-страничке студии. А значит в студию вы идете уже со знанием, у какого наставника желаете обучаться. Придя в студию, вы лично познакомитесь с мастером, пообщайтесь, оговорите все нюансы, такие как график обучения, который составляется под вас, желаемый результат и индивидуальные пожелания. И переходя к серьезной части. В первых занятиях мастер расскажет теоретические знания, которые необходимы для начала работы. А именно, что такое татуировка? Стили татуировок, психология общения с клиентом, техники нанесения тату, какое бывает оборудование и принципы работы с ним, как правильно проводить стерилизацию оборудования и, соответственно, рабочего места, а также утилизацию расходных материалов. Далее последует не менее важная часть, а именно медицинские нюансы. Оказание помощи клиенту при непредвиденных ситуациях. Противопоказания для нанесения тату. Процесс заживления татуировки. Действие обезболивающих препаратов на кожу и внесение красящего пигмента под кожу. Для полноценного понимания процесса. Обычно вся теоретическая часть проходит в два занятия. Для лучшего усвоения материала. Ведь это очень важные основы для начала работы тату-мастером. И вот уже усвоив теорию, вы перейдете к практике. Мастер поможет вам в подготовке рабочего места и расскажет все нюансы. И вы впервые возьмете свою тату машинку в руки. Естественно, на момент обучения все расходные материалы и оборудование вам предоставит студия. Для начала это будет отработка на искусственной коже. Простые линии, контур, закрас. Эскизы для нанесения вы можете выбирать себе сами. Какие-то в усложняющейся прогрессии будет советовать вам мастер. И вот с уже окрепшей рукой вам пригласят первую модель. Эскизы для моделей вам выберет мастер, исходя из уровня сложности, равного вашему мастерству, постепенно усложняя рисунок, углубляясь все больше в стиле татуировок. И вот уже сделав достаточное количество татуировок на живом человеке, вы скомпонуете первое рабочее портфолио вам назначат экзамен, где вы от начала до конца должны самостоятельно провести сеанс. По окончанию сеанса мастер может вам задать вопросы по теоретической части или же спросить аспекты практических действий и выставит вам оценку. На этом экзамен будет завершен. Вы успешный выпускник, вам вручат сертификат международного образца, а также помогут с подбором оборудования для вашего дальнейшего развития в этой профессии. Но еще и мастер, внимательно наблюдавший за вами в процессе обучения, может посоветовать вас на трудоустройство в нашу сеть. Возможно, именно вы новый мастер.